сразу предупредить, что, несмотря на то, что было известно об этой конференции где-то за э, я презентацию сделал сегодня ночью и так подготовил. Вот всем очень благодарен. Если у меня приходите, зададите какой-нибудь вопрос. Э, итак, э -э -э, расскажу о слоге. Мы слог, я представитель его. Мы где-то год назад были таким, знаете, черно-белым тонким печатным изданием, типичным журнальным. Вот, и нам было очень грустно от этого, мы выглядели очень несчастно. Но однажды мы собрались примерно под Новый год, и в таком э, чайном угаре мы решили, что примерно так выглядит, ну, вот вы видите, э, усредненный студенческий журнал. И мы поняли, что мы примерно такие. Мы хотели отойти от этой э, концепции. Вот. И делать что новое. Мы очень много потратили времени, придумывая новые форматы, э, напридумывали их, и у нас материал сейчас выходит очень редко. Почему это интересно? Потому что... Когда вы э, в журнале, который пишет о таком, то очень легко выходить раз в месяц, раз в неделю, ну, короче, периодично. Потому что такие материалы легко готовить. Когда вы хотите делать что-то более сложное, Э, сложно людям, студентам, которые не получают зарплату, э, отказаться от кусочка своей личной жизни и еще чего-то там, и придумать этот материал. Э, давайте дальше. Дальше. Э, смотрите, мы примерно так подсчитали, примерно такой состав э, тем в СМИ студенческих. Э, я могу рассказать, что это примерно в этом про детский рассказывал, спасибо. <свят> интервью с никому неизвестными спикерами, вы понимаете, это когда вы взяли интервью у... Извините, он стоп приведу у вас пример, просто вы были передо мной. Там вы сказали, мы поговорили с каким-то чуваком о кризисе. Какой-то чувак о кризисе, но ну, я не знаю, почему надо его читать. Вот. Вузовские мероприятия, в говорил, что вот у нас ну, приводил пример, вот прошла конференция, или, знаете, там, ректор подписал очередную бумажку, которая никак не повлияет на жизнь студентов. Давайте напишем об этом. Культурные обзоры, музыка в кино, мы на концерт, было классно. Городские мероприятия в городе проходят, очень выставка интересная. Правда, еще 200 выставок проходит, но мы напишем об этом. Но Вы понимаете, о чем речь новости мира, новости Украины, о них пишут мало и хорошо, потому что, чтобы писать о новостях, надо иметь деньги, быть подписанным на новостные агентства, вы знаете, на чем зарабатывать новостные агентства. Вы знаете, откуда появляются новости на сайтах новостных? Они, они, подписаны на новостные агентства. Они платят им деньги за это и получают новости и пишут. А потом уже мы студенческие издания их типа репостим. Вот. Ну, как у нас денег нет, этим запариваться не стоит. Только если это что-то оригинальное. Все остальное входит вот сюда. И у меня не было возможности провести исследование у нашей целевой аудитории, потребительской, что такое, но я почему-то уверен, что если бы мы поспрашивали читателей студенческих СМИ, типа вот определите темы, которые вам интересны, большинство тем пошло бы в этот маленький, относительно всего остального, красный прямоугольничек. Давайте дальше, наверное. Давайте. И я сделал презентацию в PDF, может быть это проблема. <смех> <смех> вот, смотрите, какой классный график. У меня не было времени, чтобы его проанализировать, но... <laughs> что я вам расскажу. Почему мы называем эти кривые по течению? Появляется какой-то тренд, тема. Смотрите, у нас в сентябре начинают играть всякие любительские рок-группы, все начинают ходить на концерты рок-группы писать. Новые группы и все такое, желтое. Пошло. Вот осень, лето, провисание. Все студенты, короче, не работают, отдыхают. Ну, вы видите. Отдельно хочется отметить черную жирную линию. Она на один пиксель толще, если вы заметили. Статьи а-ля Википедия. Статьи а-ля Википедия. Что это такое? Это такой универсальный этот инструмент, это такой спасательный круг для любого студенческого издания, когда вы не знаете, о чем написать. Вы просто берете любую статью из Википедии и рерайтите ее. А давайте напишем о Моцарте, а давайте напишем о каком-нибудь европейском городе, ведь люди не могут об этом прочесть без нашей помощи. И ну, вузовский ивент и городский ивент — это тоже такая супер-ультра-банальная тема. Откуда график? Ну, на, на, протяжении года я просто очень ненавижу студенческие издания в Украине в, э, в текущем состоянии. Я следил. Честно, я специально цифры убрал, чтобы меня не упрекнули в том, что они точные. Вот. И вернемся к позапрошлому кадру. Я все, как видите, сделал полупрозрачным, оставил только важный квадратик. Несколько вариантов того, о чем может писать студенческое издание о чем может писать студенческое издание и при этом быть интересным. формат, делала... все понимают, что это такое. Да, понимаете? Есть, например, очень классная штука tilda.cc. Все, у кого есть возможность, запишите. Зайдите потом на этот сайт. А -а -а. Потому что... Что Я делал на нем великолепные штуки, если хочешь, я тебе скину. А -а Бесплатно. Да, он платный, чтобы скачать HTML, чтобы скачать разных штук там настраивать, надо платить бабло. Без них можно великолепно обойтись. Э, газета э, э, «Репортер», «Вести», «Вести», наверное, они периодически выпускают лонгриды. Выглядит довольно уныло, но тем не менее они их делают, тем не менее это лучше, чем 99% того, что делают в СМИ, и они их делают на тильде. На этом же э, сайте делают свои материалы я не помню, кто кажется, ТСН. А ТСН один из самых посещаемых ресурсов новостных в нашей стране. Теории Что что? Теории фактов. Только на теме сделал. Классно. Еще есть медиум, но медиум это более галимая штука. Мне, короче, мне не нравится. Визуально ориентированные материалы это когда что-то необычно сверстно. Мы любим с слоги таким баловаться, честно вам признаемся. Многим может не понравиться, но это их проблемы. Э, расследование, лайф э, расследование, да, то, о чем передо мной говорили, это классно, то есть расследование, вы про теорию, вы, блин, журналист, а не просто чувак, который играет в Википедию. Э, да, лайфстори это типа тоже, что там человек делал, пришел к чему, аналитика, понятно. Но аналитика в журналистских СМИ, это наверное, плохая тема, потому что, во-первых, ты студент, ты не аналитик. И вот читает какой-то, ну, просто читатель, значит, журнала и видит... Наш студент Иван Петров сделал аналитику на какую-то тему. Блин, чувак, вообще, почему должен это пройти? Почему Иван Петров берет из себя смелость анализировать? Надо как-то интересно подавать, потому что я, я считаю, что не надо отказываться от этого формата, но делать так, чтобы читатель все-таки зашел и прочел. Интересно, чтобы это было. Отказываться знаете, от какого-то пафоса, который вечно присутствует в аналитических статьях, как будто ты однозначно умнее читателя. Этого надо избегать. По дороге сюда у меня родилась прикольная метафора. Я, ну, к этому пункту я думал, что это будет неуместно, мне надо тянуть время, я расскажу. Напротив меня сидел человек, лет 40, и у него на руке были разумные часы. Я впервые в жизни видел человека с разумными часами. Прикольно. Но, во-первых, он был Джентльмен одет в такую грязно-белую футболку с замочком на груди, такие дурацкие бриджи и белые носки на кожаную дырочку туфля. Он выглядел очень гармонично, но без часов. Часы выглядели гармонично без него. А вместе они выглядели как студенческая СМИ и пафос. Поэтому призываю всех, призываю всех, кто делает студенческие СМИ, отказываться от пафоса. не стоять с умными лицами, блин. Ребята, будьте проще, уже студенты, бедные. Интервью на интересную тему. Ну, понятно. Даже с с факультета можно говорить о чем-то интересном. Я не имел в виду, что они тупые. Я имел в виду, что интервью может быть банальным, типа, ну что, расскажи, как ты подготовилась, ну что, что там было интересного, какие планы на будущее, мы все можем предсказать примерно две. Ну, интересные вопросы можно задавать. Ксения Собчак, все к ней относятся с не пренебрежением. Ну, блин, она такие охрененные интервью берет. Ну, почитайте, почитайте. Оригинальная рубрика. Например, у WCATM есть экран моего смартфона, знаете, там разные крутые чуваки рассказывают, какими они приложениями пользуются, какие они занятые люди и как они удаляют оттуда все лишнее. через день из жизни, все знают. Вот. Что-то такое было бы классно придумать. Если бы мы выпускали материалы чаще в слоге, мы бы, конечно же, тоже сделали такую рубрику. Давайте дальше. Изюминка, изюминка. Как мы воспринимаем информацию в школе? На уроках биологии нас учили, да и вообще эта информация. Не секретно, что примерно 95% информации человек воспринимает визуально. Я вас воспринимаю визуально. Вы меня воспринимаете визуально. То, что я говорю, это лишь 5%. Я не знаю, как вы не почитали, но вот. Uh, проводилось исследование, правда, это было уже ну, пару лет назад, но я думаю, что не сильно изменилось, что ну, любые статьи в онлайн-изданиях, они в основном из текста. Текст — это абстрактная информация, uh, а визуальной информации мало. Причем от при визуальной информации уверен, что сюда вошли, например, фотографии. Причем большинство фотографий — это, знаете, типа мы поставим на линейку чтобы вообще она была. Uh, это, конечно же, фигня. Uh, да. Надо что-то больше интересного, тогда хочется сказать это слово, как бы это больше не звучало, инфографику надо делать, я так считаю, побольше. Вот. Не зря говорят, инфографика королева контента. Давайте дальше. Когда вы последуете моим советам из предыдущих кадров и решите сделать классный материал, как-то необычно вырастать всякие визуальные штуки вставить, проделать репортажи, интервью, придумать. Все это вы должны прикинуть. Вы должны прикинуть, ну, типа, сколько вы потратите сил какой вы хотите от этого получить отклик. Потому что вот мы делали много раз материал, я не спал, много делал а потом получался маленький отклик, потому что у нас много подписчиков, никто его не посмотрел, я думал, блин, зачем я столько времени потратил. Вот, Идете дальше. Да, чтобы, короче, пару лет назад я был на школе журналистики в КПИ. Тогда пришел какой-то парень с голубыми волосами, и я запомнил классную штуку из его лекции. Он говорит, вы знаете, я отношусь к э, журналистике, к производству журналов, как к арту. Он говорит, мы собираемся с друзьями, выпиваем и за ночь верстаем журнал. Это офигенно, блин, это так супер. Я, мне очень понравилась эта идея. И я предлагаю, предлагаю всем студентам относиться к этому как-то. Когда вы относитесь к журналу не как к продукту, вы перестаете равняться на кого-то, вы начинаете говорить, вы делаете что-то свое. Вы, блин, освобождаетесь от каких-то, знаете, ограничений. И вот классно, если бы это было так. Тем более, ну, студент — это такой человек, идеально подходящий под образ художника молодого. Плюс все мы творческие личности, конечно же. Даже Гомни — творческая личность, но мы больше. И э, мы можем, как бы, реализовать свой потенциал. Можем, ну, лучше реально делать журнал студенческий, чем быть фотографом или кинокритиком. Э -э, давайте дальше. Э -э, итак, плюсы того, что студенческое знание. Можно экспериментировать. У нас никто не ограничивает классно. Э -э, вы можете прочитать пункт 2 и 3, и я прочту для вас. Студенческая аудитория. В общем, не чуждо искусство. Можете писать об искусстве, можете писать о каких-то культурных темах, которые, как правило, не очень популярны, если это не тематическая СМИ. Uh, и это буду читать. Потому что студенты. Uh, студенческая аудитория... Ну вот, вы видите, можно студентам чему-то призывать. Ребята, в нашей стране плохо. Давайте сделаем что-нибудь хорошее. И, возможно, будет лайков 10-20. Классно. Но мне кажется, что эти три пункта, они недостаточно хороши. Они достаточно подвигают нас развиваться. Антон, давайте пообщаемся. Вот. Два пункта, которые заставляют развиваться, мне кажется, издание — это соперничество и бабло. Что хочу сказать. Я предлагаю организаторам этого мероприятия в конце сменить тему дискуссии с силой лайка, как мы можем что-то там изменить, студенческое пространство с помощью лайков, на что-то, чтобы мы все тут собрались и подумали, как мы можем привлечь бабло в нашу отрасль, объединившись, что-то придумать. Даже вот, мне кажется, это было бы классно. Вот и все. Да, все. Есть еще кадры? Все.